с автобиным двигателем Volvo, рабочий объем которого составляет 2,8 кубических сантиметра, используется вот Бюротек 2,5 кубических сантиметров. Автомобиль, автобильный двигатель BMW, объем тоже 2,5-2,3 сантиметра кубических что самое интересное, в европейском чемпионате не используется в бане почему-то вот В украинском чемпионате э, ребята ездят на вот, есть спортсмены из города Филитополя, э, ездят на автомобиле, собаки, на баке с автомобиле Субару, есть машинки с Митсубиси. Да, вот теперь он захотел. уже хотел. В этом классе спортсмены принимают участие. Вот, допустим, представитель города Лигинска. Это Павкевич Виктор. У него установлен двигатель Борн. 911 рабочий, рабочий объем двигателя 3,2 литра. Вялых, их Сергей использует двигатель на сутки Олег Ковальчук, представитель города Одессы, тоже едет на Сузуки Хаябуса. Виталий Анатольевич, Здесь выступает на перебаре приводом, с мой двигателя, 1500 кубических сантиметров, базовский двигатель. Ну, тем не менее, составляет, если есть определенная как бы, стабильность, конкурентность, вернее, надежность, он может и заехать в призы в этом даже классе. То есть в... все очень серьезно. Я вот слушал вас внимательно, понимаю, что все очень серьезно

То есть использовать 3-литровый двигатель, либо можно использовать 2-литровый или 2 литровый бонусовый, то, извините, в этом автомобиле а вас автоматически добавляет вверху составляет 580 кг, как А можно выступать на 2 двигателе и иметь вес 550 кг и иметь, оказывать достойное, как бы... Оказывается соперникам достойную борьбу. И, как ни странно, на чемпионате Европы Бернус Тюбе стал четырехкратным чемпионом на атмосферном двигателе. А перед этим, естественно, была как бы лидерами.